сегодня в нашем видео о том как бульбафюре предложил свой мирный план в войне россии против украины реакцию украинской власти на предложение лукашенко и почему кремлю так нужны эти переговоры или перемирие с прекращением огня но сначала подпишись на канал и поставь лайк Напиши комментарий что ты думаешь о мирном плане лукашенко должна ли украина начать переговоры с кремлем? Во время своего выступления с посланием белорусскому народу Лукашенко почти половину времени говорил о войне в Украине, угрожал и выступал с миротворческими предложениями. По словам Лукашенко, альтернативой использования России всей своей мощи должны стать переговоры без предварительных условий, которые зафиксируют прекращение огня и разведение войск. Попробую рискнуть, предложить прекратить боевые действия. Перемирие объявить без права перемещения, перегруппировки войск с обеих сторон, без права переброски оружия и боеприпасов, живой силы и техники. Все, мертво, замерли. Вопрос один. Что делать? Все вы понимаете и знаете. Путь один. Переговоры. Переговоры без предварительных условий. Надо начать переговоры. Именно сейчас, а не позже с этими же западными представителями, с которыми я общался. Мы обсуждали этот вопрос. Я всегда просил, умолял. Сейчас, сейчас, а не завтра. Почему? Ответ простой. У нас медленно запрягают, но быстро едут. И вы видите, если Россия раньше, честно скажу, и у нас тоже, просила оружие и боеприпасы, чтобы себя обезопасить, сегодня она ни у кого ничего не просит. Почему? Потому что военно-промышленный комплекс, оборонно-промышленный комплекс, я это знаю точно, сегодня в России разворачивается на полную мощь. И если этот военно-промышленный комплекс развернется на полную мощь, о мире будет говорить трудно. Эта русская телега по инерции, если покатится, то мало не покажется. Сейчас пока можно. Трудно представить себе, что Лукашенко выступил с этими инициативами самостоятельно, без согласования с Кремлем. Тем более, что в Москве отреагировали на эти его предложения моментально. Лукашенко уже на следующей неделе сможет обсудить свои предложения с Путиным, заявил Песков. На следующей неделе будет заседание Высшего Государственного Совета Союзного Государства. Это даст возможность президентам еще раз обстоятельно поговорить друг с другом, и наверняка они будут обсуждать эту тему. Дмитрий Песков, пресс-секретарь Путина. Стало интересно. С какими же западными представителями общался Лукашенко на тему перемирия в войне? Тем более всем известно, что Запад поставил Лукашенко в игнор. Единственное, что нам удалось найти на просторах интернета, это высказывание еще одного политика, который известен своим особым отношением с Путиным, премьер-министр Венгрии Виктор Орбан. Мы должны говорить не о мирных переговорах, а о прекращении огня. Если будет прекращение огня, тогда есть шанс подумать о ходе мирных переговоров. Прежде всего, должно быть прекращение огня, чтобы больше не гибли люди, чтобы больше не разрушались города, чтобы больше не гибли гражданские. Если это будет, тогда может быть прорыв. Виктор Орбан, премьер-министр Венгрии. Не надо доказывать, что предложение Орбана практически воспроизводит предложение Лукашенко. И наоборот, значит, это и есть план Москвы, ее новый ультиматум, прекращение огня и разведение войск или ядерный удар. Этот ультиматум демонстрирует не силу, а слабость. Он свидетельствует, что Кремль опасается последствий возможного украинского контрнаступления, освобождения новых территорий от захватчиков. И предотвратить это хочет не с помощью военных, а с помощью политических инструментов. Хочет остановить украинские войска, не позволить им наступать на позиции агрессора, получить возможность лучше подготовиться к собственному наступлению и новой оккупации украинских территорий. Но чтобы не демонстрировать слабость, предпочитает, чтобы с миротворческими предложениями выступали союзники, а не сами представители российского политического руководства. Виталий Портников, журналист и политический комментатор, обозреватель «Радио Свобода». В этой ситуации Кремль воспринимает перемирие исключительно как военную хитрость. Об этом свидетельствует реакция кремлевских чиновников на слова Орбана о возможном введении на территории Украины западных миротворцев. Вот как это предложение воспринял вечно пьяный и неадекватный заместитель председателя Совбеза РФ Дмитрий Медведев. В Европе обсуждается новая завиральная идея – отправить на Украину каких-то миротворцев под эгидой НАТО. Как вам такое? НАТОвцы – не просто оборзевшие твари, соскочившие с катушек от своего жлобства и наглости. Они держат всех остальных законченных пидор и придурков, цинично ухмыляясь, предлагают свои миротворческие услуги. Их истинные намерения ясны. Установить на линии соприкосновения выгодный им мир с позиции силы. Вести свои миротворческие войска на Украину с автоматами и на танках. В каких-нибудь синих касках с желтыми звездами. Понятно, что так называемые миротворцы НАТО просто собираются вступить в конфликт на стороне наших врагов. Изрядно нагреть на этом руки доведя ситуацию до точки невозврата, развязать ту самую третью мировую, которую на словах так опасаются. Казалось бы, если Россия действительно хочет мира, почему бы ей не поддержать введение таких войск? Ведь их присутствие гарантирует, что война не возобновится снова, что украинская армия не начнет наступать на новые регионы России. В том-то и дело. Что Кремль интересует другое, чтобы его собственным войскам никто не мог помешать оккупировать новые регионы Украины. А присутствие войск НАТО или Евросоюза станет серьезным препятствием для продолжения агрессии. Именно поэтому Москве не нужен мир. Российское руководство хочет перемирия по Лукашенковски, временной передышки для своей армии и гарантии того, что деоккупация захваченной Россией украинских территорий не состоится. Виталий Портников, журналист и политический комментатор, обозреватель «Радио Свобода». Реакция украинской стороны на все эти миротворческие предложения была озвучена советником руководителя Офиса Президента Михаилом Подоляком. Еще раз по пунктам. Любое прекращение огня будет означать право Российской Федерации остаться на оккупированных территориях. Этого категорически нельзя допустить. Украина имеет право перемещать на своей территории войска и технику так, как считают нужным. Странные миротворцы выглядят комично. Михаила Подоляк, пост в Твиттер. Куда Лукашенко должен засунуть свой мирный план, думаю, догадались все. А я добавлю от себя следующее. Многолетнее наблюдение за Лукашенко и за тем, что он говорит, показало, что все его слова нужно воспринимать наоборот. Этому трюку он научился у Путина, который врет и не краснеет. Мне сигналы поступают. Вот ты там под Путина лег, ты там. Да никто ни под кого не ложился. Слушайте, есть там под кого ложиться. Мы еще не совсем э